27, 28, 29 и 30 августа в Украине мы хотим как бы сделать Амстердам 400 только в Украине. Повторить, потому что много людям не было возможности поехать. Вместе с тем мы делаем такую международную конференцию для русскоговорящих, начиная от Австралии до Португалии, и Америка, и Южная, и Северная Америка. И Евразиатский Союз, мы приглашаем председателя Союзу и пасторов наших церквей, чтобы провести вместе, помолиться, поблагодарить Бога, сделать какое-то видение на будущее. Вместе с тем в воскресенье. Вот Палаце Украины это центральное место на 4000 будет проводиться с трех часов вот такое э, празднование четырехчасовое. Поэтому если вы будете через Киев или специально, пожалуйста, заезжайте, вы говорите, сообщайте, мы дадим вам приглашение и мы очень рады будем пообщаться и поблагодарить Господа, что Он вел наших братьев по этому пути и помолимся, чтобы вел и нас и вас всех вместе ну, на следующий э, Ниву Божью, на следующий этап люби, а я любовь не отпускай, никогда не из друг своих меня